так рада, что появилась новая временная возможность написать вам, как у меня обстоят дела и чему учит меня Бог. Итак, всем самый огромный привет! С момента, как прошли наши первые каникулы, мы прошли Откровение, первое-второе Фессалоникийцам и по Новому Завету экзамен – Потом продолжили с Ветхого Завета. Бытие, Исход, Левит. И вот только что закончили числа. Следующая неделя начнется со второзакония. Старый Завет мне намного интересней, хотя каждая книга оставляет в моей душе незабываемый отпечаток. И я очень надеюсь, это заметно и для тех, с кем я делю свою жизнь. Ведь все это не для ума, а для сердца, для ежедневного хождения в истине с Богом. 24 часа пиршества должно быть воплощено в жизнь, а иначе это не что иное как богословие, и нет между мной и фарисеями никакой разницы. Я по-прежнему наслаждаюсь своими часовыми работами и получаю много откровений и уроков. Душа моя веселится и пиршествует. Вот такое оно Слово Божье. Стоит всего, потому что о нем там речь идет о нем. Моя духовная жизнь, ну сами понимаете, когда душа пиршествует, то разве может быть плохо? Вот подумайте: только 9 месяцев полное 24-часовое. Посвящение своего времени только и только Слову Его и познанием Его. Да к тому же я и не замужем, без семейных забот, да чего же я свободна для моего Господа, все сутки напролет для Него и себя. Свободное время у меня все же есть. И слава Богу, что сегодня есть такая штука, как интернет ведь я могу общаться со всеми континентами в один вечер, а потом насыщенные, ободренные, вдохновленные от общения с друзьями начинать новую неделю это благословение для меня огромное. Так вот, теперь поделюсь другим благословением. Помните, я когда-то просила молиться вас о финансах, которых у меня было недостаточно. Так вот, на сегодня у меня есть абсолютно все. Все необходимые суммы для того, чтобы покрыть все расходы. И я знаю, что большинство из вас молитесь за меня. И я просто хочу сказать огромное спасибо вам за вашу поддержку. Богу известно, как это необходимо для меня. Молитвы мне всегда нужны. Я даже и представить себе не могу, от чего Бог меня уже избавил по вашим молитвам. Ведь вокруг меня все болеют. И это благодаря вашим молитвам Богу. Тут множество змей, которых я уже видела много раз у нас в саду, и я всегда провожу там время. Я не хочу из-за этого раздувать огромное чудо, что, мол, по вашим молитвам я еще не была покусана змеями. Нет, я просто хочу сказать, что я верю, что ваши молитвы во многом просто покрывают мою безопасность. Это как страховка медицинская. Также и в духовном плане. Все миссионеры Запада платят огромную сумму денег, чтобы застраховать свое здоровье, а у меня есть вы. Что касается моих будущих планов, ах, уж это будущее, а я еще такая, что не могу начать Новый год, пока не будет распланирован уже следующий Новый год. Итак, поскольку у меня есть билет в Уганду, за который я ну просто насильно заплатила, то скорее всего это лето после школы я проведу в Уганде. У меня почти сердце из груди выскакивает от радости и позитивных эмоций от того, что этим летом я буду держать в своих руках этих маленьких людей и служить им. К тому же, помните мою историю с этим Джулиасом? Вспомнили? Так вот, на прошлой неделе я через скайп общалась со своей подругой из Германии, которая сейчас в Уганде служит на том же месте, где я была. Мы вместе там служили. Так вот, она мне через видео показала моего Джулиаса. Он вот-вот ходить будет, и его история по-прежнему не написана никем. У него по-прежнему нет никого. До чего же он красив, и несмотря на это еще никем не усыновлен. Вот и после этого мое сердце снова загорелось им. Я вот думаю, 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 что же Бог хочет этим сказать говоря откровенно я страшно люблю его но ровно же столько страшно я не хочу жить в уганде по некоторым причинам вот вам вся моя откровенность так что пока остановимся на том что лето я проведу в уганде и там посмотрим что бог имеет для меня и этого малыша джулиаса и моего не хочу там жить хочу сказать огромное спасибо своей церкви благодать в городе ровно которая постоянно поддерживает меня финансово и духовно, за ваши молитвы и поддержку в самом любом ее проявлении. Вот если вы также любили интернет, как я, и используете его, как я, то очень попросила бы написать мне пару словечек о том, как и ваша жизнь обстоит, и что Бог делает в вашей жизни. Ведь я более чем уверена, что я тут не одна такая, нас много. Разом нас богато и нас не подалаты. Люблю вас сильно и крепко обнимаю. Ваша сестренка в Господе Чигирева Александра. Просто читка.